К другим темам. 2 десятка аварийных бригад сегодня восстанавливали электроснабжение в 35 населенных пунктах. Из-за штормового ветра без света остались жители Нижнеилимского, Нижнеудинского, Братского, Зиминского, Тайшетского и Чунского районов. В Тулуне порывами ветра снесло кровлю с пятиэтажного дома. Повреждено 8 автомобилей, люди не пострадали. Как сообщают в МЧС, усиление западного ветра до 21 метра в секунду будет наблюдаться и сегодня. Возможны осадки в виде мокрого снега. Спасатели призывают жителей проявлять осторожность.